Здравствуйте, дорогие друзья, мои любимые подписчики и гости канала. Мы опять в стрессе, как всегда. Мы с Тамарой ходим парой. Приехали на дачу. Сегодня хорошая очень погода, плюс 16 градусов. Но с завтрашнего дня у нас в Подмосковье обещают похолодание. Муж у меня вскопал вот это вот место, где у нас была в том году картошка. И мы потом осенью сеяли рожь. Чтобы эта рожь сгнила, надо было ее перевернуть, потому что сажать в рожь никак не получается. Я вот здесь вот почистила грядку с луком-батуном, но только полгрядки видно, да, что полгрядки чистые, а вторые полгрядки не дошли еще руки. Но я решила пока не чистить, потому что холодная очень неделя и минусовые температуры обещают. Вот здесь вот у меня тоже была рожь посеяна, и я тоже ее перекопала, эту грядку. Но здесь в прошлом году был у меня чеснок мелкий, вот бульбочки маленькие. И оказалось, что здесь еще и много чеснока выросло. И в результате я перекопала вот здесь вот крайнюю грядку, и этот чеснок пересадила весь сюда, который у меня выкопался. Представляете, получилась целая грядка. И я еще хотела вам показать. Вот здесь вот я собираюсь, я говорила уже, да, что объединю эти две грядки, ну, может, тыквы посажу. И я ходила еще по смородине, оббирала почки круглые, там, где клещи ночуют, хотела сказать, зимуют. И нашла два укоренившихся росточка, вот посадила кусты смородины здесь. Вот, так что у меня будет, надеюсь, они укоренятся, приживутся, и будет еще два кустика смородины, потому что что-то смородины нам все время не хватает. Вот здесь в клумбах, смотрите, уже вылезли листья у тюльпанов, и начал рябчик вылезать. И с другой стороны, вот здесь вот тоже, по-моему, рябчик уже вылезает. А у нас-то сейчас будут морозы. Вот эта травка зелененькая, не знаю даже, как ее выбрать. Она с такими, как луковичками маленькими. Дергаешь за травку, и луковичка остается. А вот здесь вот у меня уже, ну, я не знаю, на 10 сантиметров точно вылезли нарциссы. Я уже дуги поставила. Буду их накрывать, потому что обещают минусовые температуры. И как-то я боюсь за них. Вот бутылки у меня, баклажки обрезанные. Я их накрою, постараюсь баклажками. И плюс сверху еще накрою укрывным и пленкой. Здесь, наверное, рябчиков только накрою баклажками и все, потому что тюльпаны у меня такие, что их не особо жалко, но и они особо не вылезли. Вот, так что вот так вот. В теплице у меня то, что я показывала в прошлый раз, редиски 5 штучек взошло, так 5 штучек осталось, новых не взошло. Буду выращивать 5 редисок. Ну, потеплеет, просто в грядку на огороде посажу, и будет не 5. А это первые, пусть будут. Но остальные почему-то не всходят. Я очень рада, что я еще не раскрыла виноград. Видите, у меня вдоль забора там грядка. Потому что морозы все-таки обещают. И даже некоторые слухи говорят, 10 сантиметров снега выпадет. Но это я не верю просто. Земля уже теплая. Даже если выпадет снег, то растает быстро. Вот эти грядки я вскопала. Я уже показывала, наверное, я не знаю. Может, полгрядки было вскопано. Вот эту грядку я в прошлый раз отгребала от борта. Мне надо было, чтобы муж поправил. Вот он ее поправил. У меня теперь ровная она вся. Здесь я тоже перекопала, там, где у меня в том году был батат, до конца, потому что там было влажное очень. Вот видно, да? Новый колышек поставил, ровная грядка. И с этой стороны у меня вот две грядки, тоже муж у меня поправил борта. Но вот эта грядка, которая у меня правее, совсем просела. У меня же тут я с щепкой заполняла как бы глубину, яму огромную копала и сваливала туда щепку от берез, которые мы удалили с участка. Нам их в щепку переработали. И, видимо, эта щепка начала гнить и проседать грядка. Здесь у меня сирень, и я хочу сказать, почки у нее распустились, но я хочу ее выдрать. Во-первых, поросли от нее очень сильно много, а во-вторых, она такое место козырное занимает, прям солнечное, хорошее. Я бы лучше вот эту грядку с бататом продлила бы в эту сторону, ну, потому что я думаю, что мне лучше будет там грядка. Место очень хорошее, сирень такая не очень бестолковая. Но если что, поросли какую-нибудь выдерем, если с корнями, посадим за забором. Это мы еще были совсем
неопытные дачники, когда ее сажали. Вот это место тоже, видите, у меня пятачок такой, тоже хочется его раскопать и что-то здесь посадить, потому что реально место прям козырное. Здесь целый день солнце. Вот оно как всходит вот там слева и идет направо, вот полностью по небу, и это место всегда освещено у меня. Единственное, конечно, тут у меня Тресси привыкла бегать по этому месту. Видите, черная протоптала. Вот видите, идет она и прямо вот по своим этим, вот видите, черные следы, там, где она носится. Ну, придется огораживать, наверное, это место, чтобы она сюда уже не бежала. Почему у нас все грядки в бортах? Потому что она понимает, что если в бортах, значит грядка. Если не в бортах, то можно бегать. Но, может быть, в последнее время немножко ей и дошло до нее, что где раскопано, там не бегать. Но когда она бежит гавкать на кого-нибудь, она не обращает внимания, если бортов нет. Видите, по клубнике тоже чеснок пророс, там, где мы его не успели достать, тоже надо его выкопать и пересадить в ту грядку, где у меня чеснок. Ну или куда-нибудь на пустое место, но из клубники его надо забрать, я так думаю, пока он еще не сильно вырос. Вот смородину я вчера обирала, вот эти круглые почки, в которых клещи живут. Ну, увидела в интернете такой совет и ходила по всем кустикам. Но кое-где, конечно, и пропустила. Видите, вот кругленькие почки, они прям круглые. Вот обычные почки, они продолговатые, а эти круглые, их надо удалять и куда-нибудь уносить, вообще с участка сжигать, уносить, потому что в них клещи живут, которые потом смородину портят. Вот. Тоже уже смородина второй раз почки выпускает за последние 2 месяца. То потепление, то похолодание. Я уж не знаю, будет что-то из этого. И у нас из смородины-то вообще будет. Вот здесь вот надо борт заменять. Доска полностью сгнила. Это еще как теплица здесь была. В прошлом году переставленная. Такое-то. Вот в этой грядке я ничего пока не копаю. Тут был салат в том году посажен, и он тут осеменялся. Я жду, когда он самосевом взойдет, салат. Я его пересажу куда-нибудь в культурное место, а потом тогда уже буду перекапывать эту грядку. Мы часть старых слив спилили, и у меня большая надежда вот на эту сливу на этот год. Это выросло самосевом у соседки в теплице от наших слив поросль. И она нам ее передала с корнями, мы посадили, и вот смотрите, уже такое деревце. Я надеюсь, что в этом году она уже будет плодоносить. Здесь у нас несчастная черевишня, тоже мы ждем от нее. В том году вся померзла, но какая-то ветка вот есть, вот эта вот ветка вроде бы живая, почки тут начали набухать. Может быть, что-то выйдет из нее. Вообще, конечно, с погодой черти что творится, то холодно, то жарко. Вот это все, по-моему, засохшее. Если вам нравится такого формата видео, экскурсия по даче, ставьте лайк. Конечно же, подписывайтесь на мой канал, если вы до сих пор не подписаны. И большое спасибо всем, кто досмотрел до конца. До новых встреч!